Меня зовут Юрий Иванович, моя фамилия Романюк. Значит, что касается э, народного депутата, который выступал передо мной, я хотел бы его поддержать, исходя из того, что я представляю лиц ромской национальности, проживающие в городе Котовске. Довольно-таки долгое время. Что касается его предложения, оно отвечает э, нашему времени на сегодняшний день. Почему? Потому что э, Ромы, то бишь цыгане, на сегодняшний день мирно существовали. Мы жили одной семьей. Никто никогда не проявлял друг другу никаких расовых дискриминаций. И еще раз повторяю, никаких не было расовых дискриминаций. Что касается будущего поколения народов, мы пытались всегда и пытаемся на сегодняшний день интегрироваться в украинский народ. Исходя из того, что вы, как титульная нация для нас, мы с вами собираемся и дальше жить.